Зима – суровое время года. Для диких животных зимой наступает сложный период. Зимой холодно, много снега и мало пищи. Диким животным сложно выжить в эту пору. Это видео про спасение диких животных из зимних ловушек. На озере Байкал группа туристов заметила нерпу, которая металась по льду, не находя лунки, чтобы уйти под воду. Животное старалось убежать от людей, однако скрыться ей было некуда. Известно, что дело было на Малом море в Иркутской области. Неравнодушные люди решили помочь нерпе и прорубили новую лунку внушительного диаметра. Вот эта дурочка потеряла дыру. После животное осторожно направили к лунке. Первый раз такого вижу. Увидев дыру во льду, она даже немного удивилась и тут же нырнула в воду, даже не повернувшись в сторону своих спасителей. Это еще один пример, когда человек приходит на помощь диким животным, оказавшимся в сложной ситуации. Олень вышел на лед в попытке переправиться на противоположный берег. Это сыграло с ним злую шутку. Оказавшись на льду, он начал скользить и через некоторое время окончательно выбился из сил. Бедное животное уже заживо клевала стая ворон, а он был без сил и не мог самостоятельно защититься. Поэтому на льду уже появились красные от крови пятна. Бедолага был обречен на медленную гибель. На его счастье, оленя вовремя обнаружили неравнодушные люди и пришли на помощь. Они разогнали стаю ворон, осмотрели животное, и убедившись, что оно не получило серьезных ранений, за рога оттащили оленя к берегу, где поставили на ноги и выпустили в лес. Маленький. Еще. Он бедный губы себе разбил, да? Он устал, отойдите. Он устал еще и боится. Еще маленько. А оленя мы спасли. Сейчас он отдохнет маленько. Отдохнет, ты уйди, он тебя боится. Да, что он... Этот случай произошел на Камчатке. Недалеко от поселка Усть-Камчатск была замечена нерпа, которая пыталась добраться до океана, до открытой воды. Но животное двигалось по направлению к поселку, так как не могло перевалить через высокую насыпь дороги. Нерпе и так, видимо, досталось, мордашка у нее была поранена, а ближе к поселку ее, скорее всего, растерзали бы собаки. Не говори! Не, пусть бежит. Пусть бежит, Дело в том, бедолашка. что озеро Нерпичи, Бедненький. которое является для нерп местом кормления, сковало льдом. И по каким-то причинам эта нерпа вовремя не покинула эти места. И ей пришлось, перебирая ластами и хвостом, ползти до залива. Этот случай не единичный, нерпы каждый год проделывают такой путь, как только на озере встает лед. Спасать ее занятие непростое, взрослая нерпа достигает 1,5 метра в длину и весит до 100 килограммов. К тому же животное защищается и может легко поранить. Этой нерпе повезло, огромное спасибо ребятам, что не прошли мимо и проследили, чтобы нерпа благополучно добралась до океана. На следующем видео события разворачиваются в Татарстане, на реке Кама, недалеко от села Котловка. Лось угодил в западню прямо посреди реки. Большинство из нас знают, что подобные животные не могут контролировать процесс своего передвижения по скользкому льду.
Их ноги разъезжаются в разные стороны. Именно такая неприятность приключилась с этим лосем. Лесной обитатель никак не мог самостоятельно добраться до берега. К счастью, помощь прибыла вовремя. Неравнодушные мужчины затеяли целую спасательную операцию, помогая животному преодолеть ледяную преграду. Выручать его отправились сотрудники Министерства чрезвычайных ситуаций на борту судна на воздушной подушке. Животное обвязали веревкой, но вытащить его оказалось непростой задачей. Тут на помощь пришел неизвестный мужчина на вездеходе. Он и довез бедолагу до берега, где его благополучно отпустили в родную среду обитания. Чуть-чуть. Вперед, давай. Хорош, Серег. Хорош, отъезжай. В Ульяновской области спасли напуганного и слегка опасного бобра. Как речной зверь оказался посреди жилого микрорайона, догадаться несложно. Поближе к городу, зверь пробрался за едой, а тут на него напали местные собаки. Обратно путь животному был отрезан. Поэтому спасение бобер увидел в родной стихии, а именно в глубокой луже прямо посреди улицы. Там его и заметили местные жители. Собак прогнали и вызвали специалистов, а те провели операцию по помощи перепуганному грызуну. Бобра окружили, накрыли коробкой и отправили в мешок. В таком виде все еще брыкающегося грызуна аккуратно доставили к ближайшему водоему. После освобождения, внешне слегка потрепанный, но несомненно целый и невредимый водоплавающий быстро потрусил в родную стихию. Вероятно, в своей семье, ведь речные бобры живут, как правило, группами. Друзья, спасибо за просмотр. Не забудь поставить лайк и написать комментарий. До скорой встречи!